Я не знаю, когда человек, став человеком, начал употреблять спиртное. Если кто-то в курсе, прошу мне срочно сообщить, что из себя представлял первый алкогольный напиток. Очень интересно. Я думаю, что тогда, как только человек опьянел, сразу появились и первые шутки по этому поводу. Одна из самых разработанных тем в юморе. Когда-то в конференции я шутил, кто как напивается. Плотник в доску, стекольщик в дребезги, сапожник в стельку, портной в лоскуты, пожарный в дымину, гробовщик в усмерть, охотник в дупель, железнодорожник в дрезину, футболист в аут, повар сосиску, лесник в шишку, шахматист пешку, музыкант дудку, франт в лоск, электрик в отключку, математик в ноль, физкультурник в лёжку, медик до потери пульса, физик до потери сопротивления, психиатр до потери сознания, химик до выпадения в осадок, писатель до ручки, журналист до точки, астрофизик до звезд из глаз. Словом, послушайте душераздирающую историю. Даю установку к следующему номеру. Женщина гуляла по зоопарку и в шутку сфотографировалась с обезьяной. Знаете, есть такие человекообразные обезьяны с осмысленным взглядом. Вот. Ну, есть в некоторых зоопарках такая услуга. Фотографы зарабатывают деньги, люди веселятся, все довольны. И слава богу, что все довольны. Час-другой потом походила по зоопарку, погуляла. Ей в это время сделали фотографию, она ее получила, принесла домой, положила в ящик буфета и забыла про нее. Поздно вечером, как всегда, пьяный, пришел муж и в поисках денег, чтобы добавить, наткнулся на фотографию. Лицо более знакомое. Это же я с Нюркой. Чуть сам себе не узнал. Главное, сама вырядилась, а муж гол, как сокол. Да. Раньше я был намного красивее. Красив, подлец. Где это мы? На природе шкурки от банана валяются. А чё я так губу раскатал? Вперёд себя на полметра, а? Да губа у меня не дура. Видно, Нюрку в засос. Интересно, кто из нас сфоткал? Наверное, теща. Молодец, стерва. Подкрулила, когда зять в форме был. Надо будет эту фотку эту в румочку поставить. В рамочку. Пусть все видят, какой у Нюрки классный мужик. А то жене с тещей все не так. Теща мне, слышишь? Я тебя никогда не видела в жизни трезвым. Ha ha ha!
Ни в одном глазу. Документ. Весь лохматый, за собой не следишь. Вот я как коротко подстрижен. Даже уши торчат в разные стороны, как у черубашки. Какой-то я саблезубый. Зубы как извилисто отросли, а? О, клыки какие, а? Может, я тёщины зубы в попыхах надел, а? А извилин сколько. Видать, морщины, это же извилины все. Видать, мозгам уже тесно в черепной коробке. Они на лицо лезут. Ты, говорит, меня жизнь сгубил. Вот стерва, жизнь сгубил ей, а на фотографии из нас двоих грустный только я. Слышь, теща мне, денег нет, а ты даже не чешешься. Что я делаю левой рукой? Тебе, говорит, воспитали белоручкой. Какая я белая ручка? Ты на мои руки посмотри. Черные, как у Манделы. От непосильной работы у меня пальцы в два раза длиннее стали. Руки к земле тянутся. А ноги кровые, потому что весь день на ногах. Сейчас оскорблять, у тебя нос картошки. Где картошки? Даже свеклы нету. Греческий профиль. Ноздри как раздулись, а? Видать, я где-то там надышался. Ты, говорит, жену разлюбил. Если бы я тебя разлюбил, я бы тебя не обнимал сразу так двумя ногами. Да. Раньше я был намного красивее. Сейчас я сдал, конечно. Воспоминания. Вот и любуешься только прошлым. Не понял. Чуть у меня из штанов шланг торчит. Сзади. Длинный какой, а? Гофрированный, а? Видать, на бензиновой колонке заправляют. Что? Ну что это на мне за шерстяные рейтузы напялены? С напчёсом. А сзади две красные заплатки. Во какой я моднючий! А она со мной разводит. В суд она завтра идет. А вот я завтра припрусь в суд с этой фоткой. Пусть все видят, каким я красивым был и что она с меня сделала. Посмотрим тогда, кому алименты присудят. Посмотрим!